Всем привет и добро пожаловать ко мне на канал. В этом видео я покажу вам, как связать вот такое вот овальное дно узором ротанг. Вяжется оно очень просто, вот так вот оно выглядит с обратной стороны. Обязательно покажу, как вязать такой узор двухсторонним крючком, которым удобнее всего, кстати, вязать. И также покажу, как вязать одинарным крючком, если у вас нет возможности приобрести двухсторонний крючок или просто не знаете, где его взять, или в магазине нету. В общем, покажу два вида вязания такого узора, и также я покажу вам два разных способа закрытия ряда. Вязать я буду из трикотажной пряжи Бисквит. Вот у меня есть этикетка от этого мотка. Цвет я использовала олива. Здесь, смотрите, получается у нас по составу 100% хлопок. Дальше длина нити в мотке 100 метров, плюс-минус 10 метров. Вес 330 грамм и диаметр нити 7 миллиметров. Итак, смотрите, по размерам крючка, которые я буду использовать. Мне больше нравится вязать из этой пряжи именно шестеркой. Но, конечно, если вы не можете контролировать свою плотность вязания, если вы слишком затягиваете петли, то лучше взять крючок номер 7. Дальше, смотрите, по двухсторонним крючкам. Они очень редко продаются так, чтобы с обоих сторон был одинаковый размер. Допустим, здесь семерка и здесь семерка. Чаще всего здесь, например, семерка, а здесь шестерка, пятерка и четверка, да, то есть, разница, видите, вот как у меня вот здесь вот показано, четверка и пятерка. Я, к сожалению, потеряла свой крючок большого размера, заказала, в итоге пришел совсем другой крючок, пришлось искать в других местах, нашла я вот такой вот маленький, но благо я умею контролировать свою плотность вязания, поэтому я могу вязать и крючком маленького размера. Но вы, пожалуйста, если вы первый раз вяжете, если вы, может, даже и не первый раз, но все равно еще боитесь, то лучше, конечно, поищите крючок нужного размера или вообще не рискуйте и возьмите вот такой вот крючок, потому что я покажу вам два способа, как вязать и таким обычным крючком, и двусторонним крючком. Итак, рассказала все, что нужно, теперь давайте приступим к вязанию нашего дна. Начнем мы с вами, как всегда, с самого простого. Это набор цепочки из воздушных петель. Для начала размотаем моток. Вот таким вот образом разматываем, чтобы наша нить не перекрутилась. Немножко размотали, этого достаточно. И теперь смотрите, каким образом мы начинаем вязать. Давайте сначала покажу вам обычным крючком. Смотрите, чтобы наши петли лежали лицевой стороной к нам, мы кладем нить изнанкой кверху. Вот она изнанка и вот лицевая сторона. Кладем на пальчик нить изнанкой кверху и формируем петлю. Вот таким вот образом. Хвостик рабочей нити мы подкладываем под рабочую нить. Вот таким вот образом. Слегка затянули, но не сильно, потому что эту петлю мы тоже с вами считаем. Итак, теперь нам нужно набрать цепочку из 11 воздушных петель. 2, 3, 4, 10 и 11. Вот такая вот цепочка у вас должна получиться. Далее мы с вами переходим к вязанию рисунка. Воздушную петлю мы уже не делаем. Получается, мы набрали с вами 10 петель для дна и 1 воздушная петля, 11. Далее во вторую петлю от крючка, то есть вот она первая и вот вторая, мы вставляем крючок вот таким вот образом за вот эту вот заднюю стеночку нашей петельки. Захватываем нить, обратите внимание, нить у меня лежит изнанкой кверху и захватываем, выходит она у нас лицевой стороной. Вот так. Вытянули петлю вот таким вот образом, не затягиваем. Достаем крючок, вставляем вот таким вот образом. Вот эту вот петельку придерживаем и провязываем воздушную петлю для продолжения ряда. Вначале это будет немножко сложно, потому что вот эта петелька никак не закреплена, но вот у нас самый первый столбик. Далее смотрим, чтобы нить лежала правильно, вставляем крючок в следующую петельку, вот она, следующая. Захватываем нить и вытягиваем второй столбик, вот таким вот образом. Убираем крючок, вставляем вот так и вытягиваем петельку. Вот что у нас получается. Далее воздушная петля для продолжения ряда. И вот обратите внимание, у нас уже 2 столбика есть. Далее
Вставляем крючок в следующую петельку, захватываем нить, вытянули, и у нас уже третий столбик есть. Достаем крючок, вставляем вот таким вот образом, придерживаем, вытягиваем нашу петельку и провязываем воздушную. Вот так выглядит наш третий столбик. Давайте еще раз до конца. Вытянули. Смотрите, если нить перекрутилась, вручную это все дело хорошенько поправляем, подтягиваем. Смотрим, чтобы у нас столбики были одного размера. Вытянули крючок, вставили вот с этой стороны, вытянули петельку и провязали воздушную петлю. Вот так. Далее. Снова. Опять нить перекрутилась, ничего страшного. Поправляем. Подтягиваем. Смотрим, чтобы у нас столбик был на одном уровне с петлей на крючке. Вставили, вытянули. Если надо, немножко подтянули рабочую нить, чтобы наши столбики стали одинаковыми. И провязываем воздушную петлю. Поправляем. Поначалу столбики будут болтаться в разные стороны, потому что их ничего не удерживает. Дальше до конца ряда у нас осталось 1, 2, 3 и 4 столбика. Последнюю петельку мы оставляем, в нее мы будем вязать поворот. Провязываем последний столбик перед поворотом. Помогаем себе, где нужно. И вот что у нас получается. Смотрите, вот такой вот рисунок. Вот это наш первый поворот. Дальше между поворотом у нас должно остаться 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 столбиков. Посчитайте себя, проверьте. И теперь вот здесь вот в последнюю вот эту вот петельку нам нужно провязать 3 столбика в одну петлю. Если у вас нить немножко перекручивается, не переживайте, просто поменяйте. Далее провязываем первый столбик поворота и воздушная петля. Обязательно не забывайте делать после каждого столбика воздушную петлю. Далее придерживаем хвостик, захватываем нить, поправляем, достаем крючок и провязываем второй столбик поворота. Вот так. И последний столбик. Сюда же мы вставляем крючок в эту же последнюю петельку, вытягиваем последний, третий столбик поворота, достаем крючок, провязываем последний столбик и воздушная петля. Все это дело нужно будет хорошенько поправить, потому что потом это будет сделать намного сложнее, поэтому поправлять нужно именно по мере вязания. Вот так выглядит наш поворот. Дальше по этой стороне нам нужно провязать также 8 столбиков, как и здесь, до вот этой вот последней петельки. Давайте посчитаем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И вот последняя наша 8-я полупетелька от цепочки из воздушных петель. Давайте теперь покажу, как вязать двухсторонним крючком. Здесь все намного проще. Вот этот хвостик нужно будет спрятать в вязание. Итак, заводим крючок вот сюда, вот за вот эту вот полупетельку. Захватываем нить, вытянули петлю. Здесь ничего не достаем, а протягиваем крючок вот таким вот образом. Видите? Наша петелька прошла сквозь наш столбик. И воздушная петля. Вот так. Все делается одним крючком, не доставая его из петли. Итак, следующая петля. Вставили, вытянули. Здесь поправляем, чтобы наш столбик был ровный. Что делаем дальше? Протягиваем вот таким вот образом крючком петлю через наш столбик и поправляем. Далее у нас идет следующая воздушная петля.
Поправляем, не забываем держать нашу нить изнанкой кверху. Вытянули еще один столбик и протягиваем. Вот так. Далее воздушная петля. Между каждым столбиком у нас всегда есть воздушная петля. Далее следующий столбик и так до конца ряда. Подошла я к концу ряда, провязала последний 8-й столбик по прямой. Посчитайте, проверьте себя. Вот так вот у вас должно получиться. Теперь нам нужно провязать так же, как и здесь, 3 столбика поворота, один уже есть. Нам нужно провязать еще 2 столбика в эту же петельку. Вставляем крючок вот сюда, в эту же самую первую нашу петельку. Вытягиваем столбик, поправляем. Провязываем первый столбик поворота, поправляем. И сюда же, в эту же петельку, аккуратненько вытягиваем третий столбик. Опять же поправляем. И провязываем. Раз. И воздушная петля. Вот что у нас с вами должно было получиться. Теперь закрываем ряд. Нашу воздушную петлю мы вытягиваем. И вставляем вот сюда. Вот смотрите, вот он наш столбик, воздушная петля. Мы вставляем ее вот таким вот образом под вот эту вот петлю, которая находится под столбиком. С обратной, с изнаночной стороны и вытягиваем наш хвостик на изнанку. Вот так. И здесь все аккуратненько поправляем. Вот что у нас получилось. Здесь немножко подтянем, чтобы у нас столбик стал маленьким. И переходим к вязанию второго ряда. Как мы начинаем вязать второй ряд? Вот здесь вот эту вот петельку мы делаем воздушную петлю подъема. Вот таким вот образом. Далее мы начинаем вязать вот сюда, на шаг вперед. То есть вот здесь мы закончили, вот сюда продолжаем вязать. Вставляем крючок вот таким вот образом. Видите, вот здесь у нас с обратной стороны есть вот такие вот галочки. Ровно посередине мы должны с вами выйти. Вот здесь вот тоже между столбиками и вот здесь в середину вот этой вот галочки. Захватываем нить и протягиваем вот эту вот петельку через наш столбик. Воздушная петля. Вот так. Далее снова вот здесь, если столбики слишком близко друг к другу, ничего страшного, раздвигаем и вставляем крючок между столбиками. Вот таким вот образом. С обратной стороны проверяем себя, чтобы выйти между галочкой. Захватываем нить и вытягиваем следующий столбик. Протянули и провязали. Вот так. Далее снова между нашими вот этими столбиками вставляем крючок и проверяем. Сзади вышли в галочку, захватили, протянули и воздушная петля. Все поправили. Обратите внимание, уже виднеется наш рисунок. И таким образом мы доходим до нашего поворота, то есть вяжем вот до этого момента. Нам нужно сделать прибавки только вот в эти вот места. Дошли до поворота, провязываю последний столбик перед прибавкой. И вот что у вас должно получиться. Обратите внимание, мы провязали 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 столбиков по прямой. Дальше у нас идет поворот. Смотрите, как мы делаем прибавку. Точно так же, как мы вязали и вот эти вот одинарные столбики. Мы вставляем крючок между вот этими двумя столбиками. Проверяем сзади, чтобы выйти насквозь посередине нашей галочки. Захватываем нить. Вытягиваем первый столбик прибавки. Воздушная петля. И теперь сюда же мы вставляем крючок. Сзади точно так же проверяем. Захватываем нить. И вытягиваем второй столбик прибавки. Провязали.
Вот так выглядит наша прибавка. Далее, вот здесь мы повторяем то же самое. Мы вставляем крючок в серединку. С обратной стороны проверяем, вышли наши галочки. Смотрим, чтобы нить не перекрутилась, чтобы столбики были одинаковыми и ровными. Провязываем первый столбик прибавки, воздушная петля. И сюда же мы вставляем крючок. С обратной стороны точно так же проверяем. Захватываем нить и вытягиваем второй столбик. Вот так. Провязали и воздушная петля. Вот как выглядит наш поворот. 2 прибавки в одном повороте. Дальше мы провязываем точно так же 9 одинарных столбиков вот до этого вот момента. И вот здесь мы с вами делаем еще 2 прибавки. Точно так же, как и с этой стороны. Провязывая последний столбик перед поворотом. Вот что у меня получилось. И теперь осталось у нас последние 2 прибавки сделать. Здесь ничего сложного. Делаем их точно так же, как и предыдущие 2. Вставляем крючок таким образом, чтобы выйти вот здесь вот в серединке. Смотрим, чтобы нить не перекрутилась. Провязываем сначала первый столбик прибавки. Вот так. И сюда же мы вставляем крючок, поправляем нить и провязываем второй столбик прибавки. Вот так. Воздушная петля. Дальше у нас идет конец ряда. Вот здесь вот мы делали закрепление. Здесь у нас очень плотненько сидит нить и нету вот этой галочки. Обратите внимание, с обратной стороны ее нет. Поэтому вставляем крючок точно так же в середину между нашими столбиками. И здесь мы должны выйти вот сюда, вот в этом месте. Видите, наша галочка спрятана под вот этой вот петелькой. Это та самая петля, которую мы с вами вытягивали. Вот так. Провязываем первый столбик прибавки. И сюда же вытягиваем второй столбик. Поправляем. И провязали. Вот что у нас с вами получилось. Обратите внимание, вот такой вот второй ряд рисунка. Теперь смотрите, что мы делаем дальше. Вот она наша воздушная петля, которую мы с вами вытянули для начала ряда. Под нее, вот так вот сделаю, чтобы было видно, под нее мы вставляем крючок с обратной стороны под обе вот эти вот стенки этой петли. Будьте внимательны, у вас должна появиться вот такая вот дырочка, если вы сильно потянете. Вставляем именно под вот эту петлю. Здесь немножко вытягиваем, захватываем нашу вот эту петельку и вытягиваем ее наизнанку. Посильнее затягиваем это все дело. Вот так. Далее делаем воздушную петлю подъема, разворачиваем вязание и продолжаем вязать. Здесь у нас такой вот узелочек, который в итоге прячется под нашими столбиками. И теперь что мы делаем? Смотрите, в этом ряду мы будем делать 3 прибавки, которые у нас будут располагаться вот в этих вот местах. Вот здесь вот будет первая прибавка в середине нашей предыдущей прибавки. Между нашими прибавками будет еще одна. И третья будет в центре второй предыдущей прибавки. То есть 3 прибавки на поворот. То же самое мы сделаем и с этой стороны. Вот сюда одну, вот сюда и вот сюда. Начинаем вязание, как и во втором ряду, точно так же на шаг вперед вставляем крючок с обратной стороны. Видите, у нас уже более выражены вот эти вот галочки. Проверяем. Нить смотрим, чтобы не перекрутилась. Поправляем. Вот так,
чтобы все было ровненько и аккуратненько. Протянули и воздушная петля. Вот у нас первый столбик нашего ряда. Далее мы провязываем одинарные столбики вот до вот этого вот момента, то есть до нашей прибавки предыдущего ряда. Подхожу к прибавке, провязываю последний столбик одинарный. И вот что у меня получилось. Смотрите, вот так начинается у нас ряд. Посмотрите, какой ровный и аккуратный рисунок получается. Далее мы начинаем делать прибавки. Здесь все просто. Вставляем в середину. Здесь немного туго будет заходить крючок, потому что у нас идет здесь 2 столбика в одном. Захватываем нить, провязываем первый столбик прибавки. Поправляем все это дело обязательно. Протянули. Воздушная петля. Далее сюда же мы вставляем крючок. Проверяем нить. Второй столбик прибавки. Так. Воздушная петля. Вот у нас первая прибавка готова. Далее мы провязываем следующую прибавку. Итак, первый столбик, воздушная петля, и сюда же провязываем второй столбик. Вот так. Воздушная петля. Вот как это все у нас будет выглядеть. Далее мы провязываем следующую прибавку. Вот здесь вот, где у нас прибавки, крючок немножко туго будет заходить. Привыкайте. Итак, первый столбик, воздушная петля. И сюда же второй столбик. И воздушная петля. Вот как будет выглядеть наш поворот. Дальше у нас по прямой идут одинарные столбики вот до вот этого момента. То есть вяжем одинарные столбики до следующей нашей прибавки предыдущего ряда. Смотрите, я довязала до конца ряда, провязала свои 3 прибавки, и у меня остался вот здесь вот последний столбик в конец нашего ряда. Получается одинарный столбик, и заодно хочу показать вам еще один вид закрытия ряда с этим рисунком. То есть, смотрите, мы провязываем последний столбик точно так же. Вот сюда мы вставляем крючок. С обратной стороны, видите, нужно обязательно выйти в галочку. Вот таким вот образом. Захватываем нить. Вытягиваем наш последний столбик. Поправляем хорошенько. И теперь смотрите. Мы с вами вот так вот вытянули и должны сделать воздушную петлю. Здесь мы воздушную петлю не делаем, а с передней стороны, с лицевой, мы вставляем крючок точно так же под вот эту вот воздушную петлю начала. Захватываем нить и вытягиваем вот такой вот столбик. Вот что у нас с вами получилось. Далее воздушная петля подъема. И продолжаем вязать. Здесь, в принципе, ничего не меняется. Вот такой вот еще один способ закрытия ряда. Выбирайте, какой вам удобнее, и закрывайте таким способом все ряды. Теперь переходим к вязанию нашего следующего 4-го ряда и вяжем точно так же. То есть мы вот сделали воздушную петлю, на шаг вперед отступаем, проверяем галочку, нить, чтобы не перекрутилась. Вытягиваем первый наш столбик и продолжаем вязать точно так же. И воздушная петля. Вот что у нас с вами получается. Вот этот способ мне нравится немножко больше, потому что здесь у нас промежутки меньше, и шишечка, такое уплотнение, оно намного меньше, чем при первом способе. Но показать я должна вам все, потому что кому-то удобнее будет так, кому-то так. Поэтому решила показать вам несколько способов. То есть теперь, смотрите, до конца ряда мы довязываем с вами самостоятельно одинарные столбики до нашей прибавки. Итак, подхожу к повороту, провязываю последний столбик
по прямой и подошла к нашим прибавкам. Здесь вяжем вот таким вот образом. Получается, вот этот 4-й ряд, следующий 5-й, 6-й, 7-й и 8-й будут вязаться абсолютно одинаково. Все прибавки мы будем делать над прибавкой предыдущего ряда. То есть вот здесь у нас идет прибавка. Провязываем с вами прибавку. Первый столбик. Поправляем. Воздушная петля. Далее. Сюда же мы вставляем крючок, провязываем второй столбик прибавки. Провязали. А вот здесь вот между прибавками мы вяжем один столбик. Провязали. Далее у нас идет снова прибавка предыдущего ряда. Мы провязываем сюда прибавку. Вытянули первый столбик. Воздушная петля. Поправляем. Далее сюда же вставляем крючок. Смотрим, чтобы нить не перекручивалась. Вытягиваем второй столбик прибавки. Здесь его поправляем, подтягиваем, если нужно, до нужного размера. Вот так. И вот здесь между прибавками предыдущего ряда мы провязываем один столбик. То есть здесь самая обыкновенная схема стандартного овала начинается. Между прибавками в каждом новом ряду у нас добавляться будет по одному столбику. То есть смотрите, вот здесь это уже видно. То есть вот здесь у нас будет вязаться прибавка. Далее здесь у нас идет один столбик и прибавка. Следующий ряд у нас вот в этом же месте мы будем вязать прибавку. 2 столбика, то есть плюс 1, прибавка. Здесь снова будет 2 столбика и прибавка. То есть следующий ряд у нас уже вот здесь будет 3 столбика. Получается, как в самом обыкновенном стандартном овале, у нас добавляется в каждом новом ряду по одному столбику между прибавками. Провязываем последний столбик, второй, от прибавки, поправляем, и вот как выглядит наш поворот. Дальше провязываем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 столбиков по прямой, одинарные. И вот здесь повторяем то же самое, то есть где у нас была прибавка предыдущего ряда, мы вяжем прибавку. Между этими прибавками вот здесь мы вяжем один столбик. Далее снова прибавка, один столбик, прибавка. И вот здесь у нас останется в конце ряда провязать 2 столбика. Смотрите, я довязала ряд до конца. И еще раз давайте покажу вам второй способ закрытия ряда. То есть у меня остался вот он, последний мой столбик. Так, сейчас я донышко подогну немножко, чтобы было удобнее. Итак, смотрим. Заводим крючок, проверяем, чтобы выйти в галочку. Вот так. Захватываем нить и вытягиваем последний столбик. Подтянули. Поправили. Здесь небольшой бугорок от закрытия ряда предыдущего и воздушной петли. Поэтому немножко здесь сложно будет это сделать. Поэтому поправляем как можно ровнее. Дальше вытягиваем нашу петельку. Воздушную петлю не делаем, а сразу вставляем под вот эту вот воздушную петлю начало ряда. Захватываем нить и провязываем вот такой вот соединительный столбик. Вот. Далее воздушная петля. И переходим к вязанию следующего ряда. Это у нас уже получается 5-й ряд рисунка. Смотрите, 1, 2, 3, 4 мы ряда провязали. Переходим к вязанию 5-го ряда. И здесь все вяжем точно так же. Получается, дальше вяжем самостоятельно. Если вы хотите такое же дно, то есть вязать такую же сумку, как и я, и будете ждать продолжения данного мастер-класса, то без проблем вяжите ровно столько рядов, сколько провяжу их я. Если вы будете вязать какую-то другую сумку, да, то есть у вас свое количество, извиняюсь, съехала, у вас свое количество наборной цепочки было, свое количество петель по кругу и свой размер дна, то вы
Вяжете уже на ту длину, на ту высоту, ширину дна, которая вам нужна именно для вашей сумки. Здесь ничего больше не меняется. То есть самые сложные это начальные ряды, где мы с вами формируем вот этот вот наш поворот. А дальше все очень просто. У нас никуда не съезжают ни прибавки наши, ни одинарные столбики. Поэтому, думаю, с этим вы уже справитесь самостоятельно и провяжете нужное вам количество рядов. И, пожалуйста, будьте внимательны. То, что я вам говорила перед этим и сейчас скажу, каждый ряд закрывается абсолютно одинаково, потому что уже не раз мне писали под мастер-классами о том, что вот вы не показали, как закрыть дно, но при этом я сказала, что каждый ряд закрывается абсолютно одинаково, и все равно вот этот вот, не знаю, глупый, наверное, вопрос, потому что, ну, если предыдущие ряды мы закрывали так, то почему вы не закрываете следующие ряды точно так же? При всем при том, что я об этом говорю, что каждый ряд закрывается абсолютно одинаково, будь то дно, будь то стенки сумки. То есть, когда мы перейдем к вязанию стенок сумки, они будут точно так же закрываться, как и наше дно. Вот я как раз пока болтала, дошла до прибавки. Давайте я вам покажу, как будет выглядеть прибавка в этом ряду. Поворот, да, так скажем, в этом ряду. Первый столбик. Дальше вытягиваем второй столбик. Поправляем. И вот здесь вот как раз мы дошли до этого момента, где у нас добавляется один столбик. Провязываем одинарный столбик вот сюда. Поправляем наши петельки. Подтягиваем, если нужно, до нужной высоты. Далее следующий одинарный столбик. Воздушная петля. И снова прибавка. Так, обязательно проверяйте, чтобы нить не перекрутилась. Это очень важно именно в этом рисунке. Так, первый столбик готов. И сюда же провязываем второй столбик. И воздушная петля. И теперь смотрите. Вот то, собственно, о чем я и говорила. В следующем ряду у нас будет 3 одинарных столбика. Видите? А прибавки мы сделаем в эти же самые места. Посмотрите, как красиво получается закругление. Кстати, если вы хотите связать не овальное дно, если вам нужно именно прямоугольное, ровное прямоугольное дно, то есть, да, вот здесь, чтобы было ровно, вот здесь центральную прибавку вы не делаете. То есть вы как вот в самом начале у нас идет 2 прибавки, когда мы с вами провязываем дополнительную третью прибавку в центре, вы здесь провязываете одинарный столбик, и дальше, как вот в этом месте, у вас будет добавляться по одному столбику в ряду. То есть у вас остается только 2 вот эти вот прибавки, и тогда формируются 2 угла вот здесь. А вот здесь по прямой у вас будет все ровно. Поэтому, если вы хотите связать прямоугольное дно, вот эту вот центральную прибавку вы не делаете, а вяжете только вот эти вот 2 прибавки, которые у нас уже есть. Теперь, таким образом, вяжем на нужную вам высоту, ширину, длину дна. То есть это не обязательно может быть такое же дно, как у меня. То есть это может быть точно такая же сумка, да, как я буду вязать, но дно может быть больше. Возможно, вам не понравится размер сумки, да, и вы где-то захотите его сделать либо наоборот поменьше, либо наоборот побольше, да, свою сумку. И от дна будет зависеть размер вашей сумки. А как сделать дно, подогнать, да, под свой размер, то есть ширина дна зависит у нас от количества рядов. Смотрите, 1, 2, 3, 4, да, и здесь 1, 2, 3, 4, 5, и уже шире вот эта сторона, чем вот эта. Получается, ширина дна нашего зависит от количества рядов, а длина дна
от вот этой вот цепочки из воздушных петель, которую мы набираем в самом начале. То есть здесь мы набрали с вами 11 воздушных петель, а если вы хотите дно короче, то вы набираете уже 8-9 воздушных петель, да, то есть меньше. Если вы хотите дно, наоборот, подлиннее, тогда вы набираете не 11, а 12, 13 и так далее. То есть чем больше воздушных петель вы наберете, тем длиннее будет ваше дно. Еще раз, ширина зависит от количества рядов, длина дна зависит от вот этой вот цепочки наборной из воздушных петель. После того, как мы с вами свяжем дно, мы с вами будем прятать вот эти вот некрасивые дырочки у нас вот здесь вот посередине. Мое дно готово, я провязала 6 рядов. Смотрите, вот здесь вот между прибавками у меня по 3 столбика. И такой небольшой совет: если вы продолжите вязать, то как и в круге, да, нужно будет делать ряды без прибавок. То есть, допустим, вот вы провязали 6 рядов и хотите дальше продолжить, 7-й ряд провяжите без прибавок. То есть вот здесь, где у нас идет прибавка, вы провязываете 1 столбик. Далее в 8-м ряду вы продолжаете делать прибавки в этом же месте. И также через пару рядов можете сделать еще 1 ряд без прибавок. То есть таким образом ваше дно не пойдет вот так вот волной. Итак, давайте по размерам пройдемся. Так, мой сантиметр немножко завязался в узелочек. В длину мое дно получилось 24 сантиметра. В ширину мое дно получилось 12 сантиметров ровно. Итак, теперь нам осталось пройтись вот здесь вот соединительными столбиками, спрятать наши вот эти вот дырочки и сделать красивую такую окантовку. Что мы делаем? Мы либо берем новый моток, либо достаем нить из середины мотка. Вот здесь вот ее очень легко подцепить вот так вот крючком. И вот она. Она у нас вот здесь в самом начале мотка получается, или в самом конце, как правильно сказать, не знаю, немного помятая, поэтому мы ее вот так вот подтягиваем, достаем и подтягиваем, вот так. То есть выпрямляем. И теперь я возьму вот такой вот крючок, мне им удобнее работать, и вот здесь, вот смотрите, вот самый первый наш столбик, тот, откуда у нас выходит 3 вот эти вот поворотных столбика, вот сюда мы вставляем крючок, вот в эту вот дырочку центральную, вот здесь захватываем нить, хвостик оставляем такой нормальный, чтобы у нас ничего не вылезло. И вытягиваем вот такую вот петельку. Далее у нас идут вот эти вот следующие 2 столбика, и мы вставляем крючок между ними, вот в следующую дырочку. С обратной стороны хвостик убираем, берем рабочую нить и вытягиваем следующую петельку. Вот так. У нас 2 петли на крючке, вот это вот сходит свободно, потому что хвостик у нас пока никак не закреплен. И мы протягиваем вот эту вот вторую через самую первую, через предыдущую. Вот у нас получился самый первый соединительный столбик. Далее вставляем крючок в следующую дырочку. С обратной стороны захватываем рабочую нить, вытянули петлю и протянули через предыдущую. Следующая, захватили, вытянули и протянули. Вот что у нас с вами должно будет получиться. Вот такая вот красивая окантовка. Вот таким вот образом мы с вами спрячем все дырочки. Обязательно следите за нитью, чтобы она была не перекрученная, чтобы у вас здесь лицевой стороной все лежало. Ставим вот здесь вот нить изнанкой кверху, точно так же, как и при вязании нашего узора. Таким образом мы довязываем до конца, и сейчас я вам покажу, как спрятать нить. Подошли к самой последней нашей дырочке и вставляем крючок сюда, откуда у нас выходит 3 наших поворотных столбика, и вытягиваем последнюю воздушную петлю. Вот так будет выглядеть наше соединение, и вот таким вот образом мы с вами спрятали наши дырочки. Теперь, что мы делаем дальше? Нить вытягиваем вот так вот примерно и обрезаем ее. Хвостик наш от мотка мы снова прячем в середину, чтобы он нам не мешался. Ну, вот так вот примерно. И что мы делаем вот здесь? Нам нужно закрепить вот эту вот ниточку с изнаночной стороны. Мы с обратной стороны вставляем крючок туда же, откуда у нас выходят вот эти вот 3 поворотных столбика. В эту же дырочку. И смотрите вот здесь, как это будет выглядеть. Захватываем нить, наш хвостик,
и вытягиваем его наизнанку. Вот что у нас с вами получилось. Теперь вот эти вот ниточки нам нужно спрятать в вязание. Берем крючок поменьше размером, чтобы было проще. И вот таким вот образом начинаем прятать наши ниточки в вязание. Вот так. Вот с этой стороны, видите, заводим под наши столбики, захватываем и вытягиваем. И вот смотрите, как будет прятаться наша ниточка. Таким образом мы прячем все нитки. Этот хвостик мы можем спрятать вот в эту сторону, этот вот в эту сторону. И вот такое вот красивое и аккуратное дно у нас с вами получается. Теперь смотрите, если вы смотрите это видео просто для того, чтобы узнать, как связать вот такое вот овальное дно узором ротанг, то в принципе оно закончено. Как вязать я вам объяснила. Если у вас появятся какие-либо вопросы, обязательно пишите их в комментариях. Ну а если вы будете продолжать вязать со мной сумку, то данного количества рядов достаточно, такого размера в сантиметрах, как я вам уже сказала, этого будет достаточно. Теперь осталось только дождаться второй части видео, где я покажу вам, как уже вязать стенки сумки, привязывать клапан и так далее. Видео выйдет очень-очень скоро, поэтому немного подождите и продолжим вязать нашу сумку. А пока, в принципе, все. Если было интересно, поставьте лайк этому видео. Если было полезно, обязательно поставьте лайк. Можете подписаться, чтобы не пропустить новых видео, или, опять же, чтобы не пропустить продолжение вязания этой сумки. Спасибо за просмотр, ну и пока-пока!